Добрый день, товарищ Обама. Тут я, пол России, тетка Тамара, Ридван, Илюха с перегаром. Интересуются, неужели нету окошка в ваших планах? Между обвалом биржи и кофе с корицей, между интригой с ангелой и яйцелицем, вы вынули свой гамбургер с пиццы. Мы с вами дружили, да вам бы с собой помириться. Вам ведь времени как поесть да побриться, часок-то лететь с украинской столицы. Просто мы к вам лицом, а вы к нам ягодицей. Так ведь и до Тополя недалеко на границе. Не годится. Вы заезжайте, накормим, напоим, матрешку подарим. А то чё подмигивать через радары? Споем горький парк под расстроенную гитару. В баньку с медведем, может, дурь ваша выйдет с легким паром. В бане нет генералов. Может, мирно обсудим? В ДНР, ЛНР заедем. Там, кстати, живут люди. Может, вы не знали, но вы там воюете. И говорят, начнете оттуда третью мировую. А лучше бы впрямь мировую. Мир на всем шарике. Вы, кстати, если у себя на материке, то никому не мешаете. И зачем вы нас агрессорами выставляете? Пытаетесь сделать айсберг для Титаника? Еще по Крыму вам бы с нами покататься. Посмотрите веселые лица и танцы. Кстати, спасибо за филологический вклад в нацию. Теперь все трактористы знают, что такое аннексия и санкции. Хватит трясти кулачком своим слабым. Вы просто рук не жали нашим ветеранам. Они, кстати, с предками вашими за свободу, не за славу воевали. И выходит, вы своим дедушкам тоже плюете в раны? На праздник со слезами на глазах и с сединою вы заезжайте обязательно. Мы будем рады. Большим парадом. Мы почтим, помня, какой ценою. С большим праздником нас и вас, если решите, товарищ Обама. Слева, там, где сердце, георгиевская лента. В честь тех, кто подарил нам свободный привкус ветра. Горько-соленый, живой и вольный праздник мая. В сердце – память. В небе – русское, славянское знамя.